Ребят, всем доброе утро. Я продолжаю, пока еще позволяет погода, исследовать новые места на нашей замечательной речке. Сегодня будет фидерная рыбалка снова. У нас очень сильно похолодало. Все выходные лили дожди. Температура плюс 8, плюс 10. Но сегодня обещают чуть потеплее, плюс 10. А так вообще плюс 8. Вчера было вообще плюс 7. Я сегодня приехал на новое место. Здесь я вообще еще никогда не ловил. Когда-то с той стороны я ходил, ловил окуня на спиннинг. Пытался, вернее, его ловить, скажем так. С этой стороны все меня мучил вопрос, как сюда заехать. И вот мой хороший товарищ, Дима, спасибо огромное, сказал: Стасян, езжай, рыба есть, попробуй что-нибудь поймать. В общем, я на реке. Сейчас только вот приехал, буду замешивать прикормку, промеряться и пробовать здесь разловить местную рыбку. Значит, кое-какую информацию мне рассказали, там что по дистанции, но в любом случае буду искать что-то свое, там какие-то нюансы и тому подобное. Думаю, что сегодня мы что-то поймаем. Попробуем посмотреть дно. Я так уже приблизительно побросал и кое-что нашел. Но это было в темноте. Раз, два. Да, там явно отбивает ракушка. Маркер 60 грамм. Здесь русло не широкое само по себе. Я бы сказал, максимум метров, наверное, 70. По тот берег бросил. Ровный стол. Маркер на счет 3 падает. Нашел точку, где примерно на 3,5. Чуть-чуть поглубже. И полосу ракушки нашел. Причем есть разная ракушка. И жесткая, и помельче такая отбивает. На границе заклипсовался, то есть к моему берегу где-то метра полтора-два и переход в ил. И вот на остатках этой ракушки, получается, поставил клипсу. И там, на мой взгляд, самая глубокая точка. Да, хорошо отбивает, потому что побросал маркер и влево, и вправо. Влево там вообще как выход идет, на счет 2 падает. А здесь как бы такой небольшой приямок. И этот приямок начинается туда в сторону. Можно было бы еще одну точку хорошую найти. Остановиться там. Есть ракушка пожестче. Ну, если здесь ничего не будет, попробуем перейти на то место, где пожестче ракушка. Но чтобы поводки не резало, я думаю, наверное, мы будем колдовать эту точку. Потому что дистанция комфортная. Сейчас на колье бросим. Такое чувство, говорю, что на Белозерске на канале сижу. Хочу отмерить дистанцию на колях сразу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. О, отлично. Там метка стоит. 7 до куста. Как-то в одном ролике про маркерные колья у меня человек мне задал вопрос. Что делать, если я промерялся палкой 3,9? Нет, наоборот. Что делать, если я промерялся палкой 3,6, а собираюсь ловить палкой 3,9? Да все очень просто. Берете палку 3,9, вот как я себе, допустим, у меня 7 оборотов по колям, метка. Берете бланк 3,6, доходите, вернее, берете бланк 3,9, доходите до метки и убираете эти 30 сантиметров. То есть, если мы промерялись 3,6, 3,9 длиннее палка, соответственно, убираем вот эту вот лишнюю длину удилища, то есть 30 сантиметров. Если палка, скажем так, наоборот, 3,9, а ловить собрались 3,6, то нужно добавить 30 сантиметров. Я думаю, с этим все понятно. Начну с грандфидера 12 номера. И, кстати, я как-то показывал в ролике леску салму красного цвета. Я купил похожую, тоже 0,1. Написано, что это флюорокарбон. И здесь разрыв кило 15. Там 870 грамм 0,1. Это чуть-чуть потолще.
Вот хочу сегодня попробовать на нее половить. Ну, вот, кстати, когда приехал, рыба здесь вот под берегом тусовалась. То есть какие-то всплески, круги. Видно, что рыба присутствует. Новое место — это всегда очень волнительно, скажем так. Интересно. Думаешь, будет рыба, не будет рыба. Особенно, когда делаешь большие уловы. Либо ловишь какого-то трофея. Ну, думаешь, потом, блин, нашел новое место. Все, капец. В следующем году надо будет по-любому посетить. Интересно, интересно. Я люблю на новых местах ловить. Во-первых, ты опыт набираешься. Сразу же начинаешь думать головой, что-то придумывать новое. Какие-то фишки, наработки начинаешь применять. И когда все получается, и рыба начинает клевать, ты ее ловишь, ну это просто чувство обалденно. Сразу можно отстроить себе фрикциончик. Хорошо. Первый заброс с поводком, с насадкой. Поехали. Убираем слабину. Да, сразу видно, что в ракушке все натянуто. Итак, мотылечек. По чуть-чуть. Сразу в газетку. О, сразу поклевка. Сразу поклевка у нас на мотылька. И кто это у нас? Первый подлещ. На первом забросе. Обалдеть. И отклеился, ну, убежишь или нет? Короче, пошел я опускать садок. И буду делать второй заброс. Слушайте, ну я буду забирать его в подсачек, потому что поводок тонкий, чтобы постоянно его не перевязывать. Ну, если такие сегодня клевали бы, то спортивный такой подлещик, почему бы нет. Я вот, кстати, поставил, короче, поводок, и у нас засечка в губку. Потому что до этого полностью заглот. И вот что еще заметил. Вот видно, что рыба очень маленькая есть на точке. И она так тык-тык-тык трогает и не может засечься, так как крючок, скорее всего, для нее большой. А вот подлещик такой, вот он вроде как загибает и засекается. И поклевка сразу же отличается от всего вот этого. Ну, темп достаточно такой хороший. 2-3 минуты идет. Пара личинок мотылька. И все. Можно даже будет еще чуть покормить этой кормушкой, перейти вообще на маленькую. Поскольку его, я так понял, там много. Чтобы его не перекармливать, можно будет ловить на такую вот маленькую кормушечку. Какой-то он стал очень аккуратным. Я удлинился в поводке и поставил 14 крючок вместо 12, потому что он что-то очень аккуратненький. Да.
И вот край губки. Но длиннее поводок и будет мельче рыба, я уверен. Все на мотыля. Хорошая такая поклевка была. Да, это стандартик. Это все по стандарту. Это все идет по стандарту. Край губы. О, это уже вес, ё-моё, это уже вес. Ну вот хотя бы, чтобы такие клевали сегодня, уже было бы интереснее бы. Уже было бы интереснее бы таких ловить. Ну и он, блин, как плотно крючок сел. Ладно, сейчас по-другому. Давай по-другому. Тоже он бы не сошел бы никак. Слушайте, ну не могу крючок достать-то, а? О, ну тут уже чуть покрупнее даже. Чтоб вот такие клевали сегодня, было бы просто бы шедеврально. Около 3 часов я уже отрыбачил. Чего-то определенного я так, если честно, и не понял. По началу, сразу со старта рыбы было много, она клевала, много было еще мельче рыбы. Потом постепенно рыба стала очень капризная, такое чувство, что просто она ушла. Либо хищник там дает о себе знать, либо просто она уходит. Пробовал ловить от точки вправо-влево, тоже никаких результатов. Поигрался с крючками, поигрался с длиной поводка. Тоже вот 1-2 рыбы ловишь, вот вроде что-то поменял, например, ту же самую длину поводка. 2-3 рыбы поймал, все опять, все, тишина. Ну, пока все-таки поставил помельче крючок, дабы хотя бы ловить ту рыбу, которая стоит именно в точке. Ну, как-то получше. И все-таки определился с длиной поводка. Это в районе 70 сантиметров. Такая оптимальная длина.
По насадке тоже все разное. То мотыль чистый, то спинка. И с белым вообще только одного подлещика того небольшого поймал и все. Но одно понял, то что нужно очень много резать опарыша. Нарезанного опарыша возвращается рыба. То есть там поймал несколько штук, резко тишина, режешь опарыша, 2-3 кормушки даешь в точку. Нужно ложить ровно там, где кормил, то есть постоянно в одну и ту же точку. И опарыш как-то возвращается. Плюс ко всему пошел, все-таки взял свою вот эту вот арому секретную, которую я делаю сам. Тоже начал подливать потихоньку. Хотел ее не брать, но как бы тоже вижу, что после добавки вот именно вот опарыша этой аромы хоть как-то что-то оживает. То есть какие-то подтяжечки начинаются и так далее. Однозначно, если рыба была бы постоянно на точке, она бы клевала. А так, не знаю почему. Уже даже делал докорм. 2 кормушки давал дополнительно. Ну, не знаю. Кушает корм. С каждого подлещика этого вытекает прикормка. Возможно, просто выедает он этот корм на точке. Ее корма нету, поэтому долго не задерживается. Возможно, нужно попробовать побольше поставить кормушку и кормить побольше. Возможно, смена погоды. Вот вроде солнце вышло, сейчас опять даже какой-то вот моросит дождик небольшой. Может, ее тоже точно так же прибивает. Не знаю. Поклевки тоже совершенно разные. Иногда загнет очень классно, иногда тык-тык-тык. Все на этом. Ну, держу темп от 3 до 5 минут. Я говорю, что определенного, интересная рыбалка такая. Определенного пока ничего. В планах просто сейчас вот опять тишина. Наверное, буду вешать кормушку и делать докормы. Там 2-3 кормушки. И опять, если точка возобновляется, ловлю. Бах, опять тишина. Опять буду делать докормы. Тут уже более-менее такой подлещ весомый. В край губки, блин. Сегодня день вообще капец. Погода жесть, очень холодно. Помимо этого еще врубили течение. Утром вообще его не было. А сейчас слабину не убираю. Убирает слабину течением. Продолжают клевать вот такие небольшие подлещики спортивного плана, как я говорю. Холодно. Очень холодно. Ну, осень пришла. Скорее всего, что из-за того, что похолодало за эти дни, рыба так себя начала вести. Ну вот вроде раскусил, а подлещика опять клюет на 2-3 мотылька. Достаточно хороший перерыв, я бы сказал бы. Только вот включили течение и начала рыба вроде бы шевелиться. Даже поймал одну плотвичку. Корм заканчивается, так что скоро, по сути, рыбалка будет заканчиваться. Два мотылька рулит. О, это же даже чуть как бы и покрупнее. Не, он в воде кажется, что покрупнее на самом деле.
Он самый краешек губки. Вкусный мотыль, да? Ну, как сопротивляется. Как сопротивляется. Красивый подлещик, небольшой, ну очень красивый. Заглот вообще взял. Заканчивается, мои друзья, потихонечку сегодняшняя рыбалка на новом месте. Пригорки осталось буквально на пару забросов, и на этом будет все. Честно, думал перестать снимать, прекратить съемку из-за некрупной рыбы, но потом, переосмыслив, и думал, может, кому-то будет полезно смысл того, что всегда нужно подстраиваться на новом месте, потому что ты едешь и не знаешь, что будет, какая рыба, какая глубина. То есть все может быть настолько непредсказуемо. То есть нужно уметь подстроиться под ситуацию и ловить именно ту рыбу, которая находится у тебя на точке. По сегодняшней рыбалке я не скажу, что рыбалка относительно легкая, да, как бы, но однозначно какой-то ключик я подобрал к рыбе. Если поутру она была, я говорил, более такая активная, сейчас она очень капризная. По моей именно сегодняшней рыбалке, исходя из той рыбы, которая клевала, нужно было очень делать мелкофракционный корм. Ну, у меня, в принципе, такой он и есть. Поводок в районе 60-70 сантиметров. И ключик — это насадка в виде двух мотылей. Вот и все. Вся фишка. Живность. Я давал мотыля, но заметил такую штуку, что даешь вот мотыля, и рыба очень начинает капризничать. Скорее всего, она начинает его кушать, и насадка просто неинтересна. Опарыш точно так же. Много резал, потом убрал вообще резку, так как на опарыша рыба практически не реагировала. Практически вообще. Утончился в леске, поставил другую леску. Я как-то был показывал, красного цвета, салма у меня 0,1, но она тоньше, чем вот этот вот флюр, который я ставил. И поставил чуть меньше крючок. Можно было бы еще поставить меньше крючок. Я думаю, что сыграло бы тоже очень хорошую фишку. И еще могу сказать, что если было бы течение на реке, вот один раз только его включили, там, наверное, на час, и сразу же резко клев мгновенно активизировался, я думаю, что было бы получше. Много хищника, скорее всего, он просто его разгоняет. И за счет течения рыба двигается, и, ну, однозначно было бы получше. Что касается размера рыбы, все же я сторонник того, что не та глубина и не то время, чтобы здесь стоял там крупный лещ, либо крупный подлещик какой-то. И если были бы поимки именно такой рыбы, это было бы просто какие-то залетные ребята, которые, ну, повторюсь, если было бы течение, возможно, да, возможно. А так на воде, где практически оно отсутствует, это, ну, то, что и требовалось доказать без вариантов. Возможно, может, он здесь и был, но в связи с тем, повторюсь, что были такие холода, он просто отсюда ушел. Поэтому всегда нужно уметь подстроиться под ситуацию и ловить ту рыбу, которая у тебя находится в точке. Рыба не крупная, но лов нужно посмотреть.
вот уловчик получился. Ну чего, неплохо. Я считаю, что неплохо. Давай, пацаны.